Ну и начнем по порядку. Первый тест будет série d'avril 2016. Рассмотрим, какие у нас варианты подготовки. Тест, естественно, состоит из трех частей. Compréhension orale, понимание на слух. Structure de la langue, грамматика. Compréhension écrite, понимание на письме. Вот такой тест, который определяет уровень французского языка и владение французским языком для поступления во французские университеты. Сегодня начнем с structure de la langue, с грамматики. Что подразумевает эта часть теста? Итак, 10 вопросов всего-навсего, потому что вопросов будет 40 в общей сложности с пониманием на письме и восприятием на слух. В данном случае 10 вопросов для того, чтобы понять, какова ваша грамматика. Давайте сделаем это вместе, чтобы понять, какой уровень сложности, что требуется, чтобы мы говорили о том, что мы знаем французский язык. Тест de connaissance de français, тест на знание французского языка мы прошли на уровне грамматики. Quand vous voyagez, vous pouvez aussi regarder TV5 Monde. Когда вы путешествуете, вы можете тоже смотреть TV5 Monde avec votre hôtel, dans votre hôtel, sur votre hôtel, vers votre hôtel. Но если мы знаем предлоги, тогда будет просто выбрать dans votre hôtel, потому что с вашим отелем, или на вашем отеле, или к вашему отелю мы не скажем, так как мы знаем значение предлогов. Мы выбираем пункт B dans votre hôtel. И переходим к следующему вопросу, нажимая соответствующую кнопку. Потом себя проверим. Christophe, ta photographie est choisie par le jury du concours photo de l'année. Tu es en finale. C'est très... Je te félicite. Соответственно, Кристоф, твоя фотография выбрана жюри конкурса фото года. Ты в финале. И это очень хорошо. Bien, здесь мы понимаем прилагательные. Formidable, чудесно, génial, потрясающе, super, супер. Я тебя поздравляю. Но очень прекрасно, если мы не говорим, то тогда мы не скажем ничего иного, кроме как bien, très bien, это прекрасно, само по себе. Ничего другого, кроме как bien, здесь мы выбрать не можем. Переходим к следующему вопросу. Patricia travaille dans cette entreprise. Соответственно, надо выбрать предлог. 10 ans, elle aime beaucoup ses collègues. Итак, Патрисия работает на этом предприятии после 10 лет, начиная с 10 лет, за 10 лет или в течение 10 лет. Два предлога напрашиваются здесь, которые нужно различать. Это предлоги, вот что нас сейчас требует, это depuis, начиная с и продолжая по настоящий момент. Вот значение очень популярного, кстати, в TSF, я посмотрел все тесты предлога depuis, начиная с и продолжая. Запомните, пожалуйста, depuis это вот уже, то есть какое-то количество времени с какого-то момента и по настоящий момент. Pendant чаще всего ограничено. Здесь 10 лет, и она продолжает их любить. Элемент продолжения присутствует во второй части фразы. Elle aime beaucoup ses collègues. Patricia travaille dans cette entreprise, получается depuis 10 ans, et elle aime beaucoup ses collègues. Мы выбираем вариант B, depuis. C'est sympa que tu viennes pour le pique-nique, спрашивает нас четвертый вопрос. Это очень приятно, что ты придешь на пикник. Est-ce que tu... И здесь, соответственно, должен был бы принести сыра и хлеба, пожалуйста, если ты заставил бы кого бы ты ни было принести, да, мог бы или хотел бы ты. Но чаще всего мог бы, это исключительный смысл, да, и понимание conditionnel, présent, вот что от нас требует четвертый вопрос теста. Pourrait. Мог бы ты принести сыр? Je n'ai pas envie d'aller voir la comédie que tu proposes. У меня нет желания посмотреть комедию, которую ты предлагаешь. И здесь, соответственно, союзы. Car, потому что я хочу посмотреть un policier, да, это какой-то детектив. Так как соответственно, я хочу посмотреть детектив. En effet, на самом деле я хочу посмотреть детектив. Или напротив, я хочу посмотреть детектив. Да? Естественно, что мы будем говорить о том, что выбираем par contre. Да? То есть я хочу пойти в кино, да, я согласен. Но напротив, да, я не хочу идти на комедию, я хотел бы посмотреть детектив. Понятно. Par contre. Против кино не возражаем, это знание предлогов. Les maires des grandes villes de France, мэры больших городов Франции. Дальше, une véritable importance au transport. Здесь требуется знание выражения. Вот здесь впервые вводится лексико-грамматический компонент в этом вопросе. Присутствует выражение accorder, une véritable importance, appliquer, une véritable assurer или avouer. Здесь нужно знать глаголы по их значениям в соответствии с этим словосочетанием une véritable importance. Что такое une véritable importance? Это настоящая важность, иными словами, большая значимость. Importance – это еще и значение.
C'est important, это значимо для меня. Не только важно, c'est important pour moi, c'est important pour moi, также, может быть, это имеет большое значение для меня. Соответственно, мэры городов Франции уделяют большое внимание или большое значение для мэра Франции. Это транспорт. Accorder, французский глагол, и вот это нужно знать. Accorder une véritable importance. Ну, что от нас требует фактически этот вопрос? Просто знание устойчивых французских выражений, которые часто встречаются на грамматическом пути. Accorder une véritable importance. Jean a trouvé un nouvel emploi en tant que commercial. Il va travailler dans toute l'Europe et sera souvent en... Jean нашел, соответственно, новое профессиональное место, новое место работы в качестве торговца, торгового агента, и он будет работать во всей Европе и часто будет en. И вот где он будет? En circuit, en déplacement, en marche, en mouvement. Где он будет вертеться по кругу, как court-circuit, как в электрической цепи, где он будет en déplacement, в перемещениях, en marche, в шаге, он будет ходить во всей Европе пешком, или mouvement, он будет находиться в движении. Mouvement, скорее всего, он будет находиться в перемещении. Это просто знание лексики, ничего другого. Déplacement. Je voulais parler à Justine Belgrand, mais comme il est déjà 19h30, elle a dû partir, j'en ai bien. И вот здесь я хотел бы поговорить с Justine Belgrand, но поскольку уже 19:30, она, должно быть, уже ушла, и с меня достаточно, с меня довольно. Первый вариант. Вот здесь вот мы знаем устойчивые выражения. Опять французские устойчивые выражения лексические требуют. J'en ai assez. Или j'en ai bien assez, да, с меня уже достал. J'en ai bien envie. Мне бы очень хотелось. J'en ai bien marre, да, мне это уже порядком осточертело. J'en ai bien peur, да, я боюсь этого. Поскольку используется passé composé вот здесь, elle a dû partir, она, должно быть, уже ушла, то в данном случае контекст напрашивается понять, что я боюсь, что она уже ушла, вот что я хочу сообщить последней частью фразы. Это просто понимание того, что здесь сказано, учитывая особенности вот этого выражения. Elle a dû partir. Она, должно быть, уже ушла, я боюсь, что она ушла, как бы она ни ушла. Вот здесь вот используется peur de. Переходим к следующему вопросу. J'ai eu de la chance, il s'en est fallu de peu que je perde, je prenne, je rate, j'échappe. Так, ну здесь тоже очень забавная ситуация. Во-первых, устоявшееся словосочетание, устоявшийся оборот. Il s'en est fallu de peu. Il s'en est fallu, просто это глагол falloir. Все мы его знаем по выражению comme il faut, как надо, или il faut, надо. Потому что встречается он только в третьем лице единственного числа, как и здесь. Это глагол falloir, инфинитив которого в русском языке вообще отсутствует. То есть falloir это не доставать, не хватать, надлежать. Он у нас, в общем, имеет смысл переводиться, но мы его не используем в русском, во французском часто. И вот это вот s'en est fallu, это мне едва не хватило, de peu, немного, чтобы, что там с самолетом. Это выражение можно просто для себя отметить, выучить, запомнить. Забавное выражение французское. Если on est fallu de peu, немногим не хватило, чтобы я потерял свой самолет. Да, из жизни олигархов. Que je prenne, чтобы я сел на самолет. Но, скорее всего, здесь, чтобы я не пропустил свой самолет, rater son avion, тоже надо знать выражение, да, глагол. Rater son train, пропустить свой поезд, rater son avion, rater son bateau, не знаю, там, rater. Провалиться, пропустить, rater son examen. Значит, соответственно, пропустить свой самолет немногим не хватило, чтобы я не пропустил свой самолет. J'échappe, чтобы я ускользнул от своего самолета. Обычно échapper de la police. À la police, точно. Vous avez rendu votre rapport en faisant. Вы сдали ваш доклад en faisant K2. Значит, соответственно, здесь надо просто знать, опять несколько французских устойчивых выражений. Кто знает, что такое по-русски «ты показал мне свою фи». Если кто не знал, это из французского выражения, и вот оно здесь в пункте Б нам ясно показывается. Только во французском это означает, да, то есть пренебрег, faire fi de mes remarques, соответственно, пренебрег чем-либо, faire fi de quelque chose. Б, пункт, и мы смотрим ответы. Что у нас в итоге получилось? Так, ну оказывается, все правильно. Какое удивление. Но тест не такой сложный, все-таки уровень B2, препода должен быть повыше традиционно. Но для того, чтобы на грамматическом уровне тест по французскому языку вы сдали, и ваш уровень соответствовал оптимуму, вам нужно знать вот те моменты, на которые мы с вами сегодня обратили внимание.